Весна. Наступил сезон посадок. Перед тем, как перекопать землю, разбросали по пашне прошлогоднюю траву, перегнившую за зиму в бочках, и золу, накопившуюся в печи. После перепашки формируем грядки, стараясь разбить комочки и сделать землю как можно мягче и пушистее. Черчу на грядке бороздки, проливаю их водой. И сею себе на моркови в гелевой оболочке. По инструкции на пакете. После засыпаю смесью песка и опилок. Так более заметны бороздки и лучше обрабатывать грядку, полоть, рыхлить. Затем еще раз проливаю водой и жду урожая и собираю его.